Добрый день, дорогие слушатели и зрители мои. Я Михаил Юрьевич Филоненко. Хочу поздравить всех с Днем Военно-Морского Флота России. И не только всех, но прежде всего моряков Военно-Морского Флота России. Естественно, все наши надводные, подводные, любые силы с этим большим праздником. И когда я знаю, что уходят в поход, потому что я сам когда-то, в общем-то, ходил на корабле. Ну, об этом нельзя говорить, это все засекречено. Но хочу вам сказать так, что тоскуешь по родине, тоскуешь по России, тоскуешь по земле, по цветам, по, скажем так, по деревьям, по лесу, по бабочкам, по птицам, ну, то есть по всему же такому живому, земному, что есть на земле. И вот возникла такая песня, она даже народная, может быть, на народный лад, на такой. Она, ну, стихи и музыка мои. Но, однако, почему-то это родилось одновременно, одномоментно. И вот хочу вам это представить на ваш, так сказать, на ваше разборчивое мнение. Ну, думаю, что многим понравится. Давно я не выступал, но вот на День Военно-Морского Флота хочу выступить. Хочу пожелать всего доброго всем морякам, чтобы они всегда думали о том, что их живут на земле. Несмотря на то, что они служат на море. Верба не апрельская, июльская, дева так похожая на русскую. Лавочка у лета днем и вечером, и стихи доселе не засвеченные. Вы меня любите, Михаила, мне рябина красная приснилась. Ель сосна и розовая бабочка, эти дни в здоровье мне добавочны, эти дни любимые и милые. Верба нам рассказывает, живы мы. Верба не апрельская, июльская. Ты прости, любовь, меня за грусть мою. Верба не апрельская, июльская, ты прости, любовь, меня за грусть мою. Спасибо. До свидания. Ваш Михаил.